во всем. Если кто не в курсе, Ньюфаундленд – это первая из американских территорий, открытая европейцами, точнее викингами, задолго до Колумба. И кроме того, это старейшая региональная кухня Канады. Канадский рецепт с французскими нотками – гратен из трески. Почему и как по ходу готовки. Которую начнем с рыбы, конечно. Полтора килограмма – обычно замороженная треска. Кое в окрестностях острова, говорят, было столько, что по ней можно было ходить. Удаляем плавники надрезовых с обеих сторон это будет несложно. Они легко вырезаются. Хвост отрежем. И удалим кожу. Тут тоже несложно. Главное подцепить пальцами. Лучше всего чистить не до конца размороженную треску. Так легче и резать и кожу снимать. Почистим внутренности. Не забыв удалить черную пленку, она портит вкус. Обрезки отложите для варки бульона. Он, как правило, хорош и для соусов, и для супов. У нас есть рецепт консервации бульона, концентрированного, фюме. Он там из мяса, но и из рыбы аналогично. А очищенную рыбу погрузим в кипящую воду, так чтобы ее покрыло только доведем до кипения и проварим 5 минут. Это операция для удаления лишней воды из тканей мяса. Если рыба свежая, этого можно не делать. А если мороженое филе, то кипятить в половину меньше. В кипящую воду для того, чтобы вкус рыбы не ушел в отвар, а закупорился в рыбе. После варки рыбу вынуть остывать, а отвар можно вылить. Соус для запекания растительное масло. Немного чуть больше ложки. Нагреем и потушим лук. Одной луковицы будет достаточно, мелко нарезан огонь небольшой, мы просто протушим лук до мягкости. Он в аккурат к этому времени станет белесый, непрозрачный пару минут. Высыпаем муку, дадим ей окутать кусочки лука, перемешивая и сразу добавим сливочное масло. Столько же, сколько муки, то есть по 4 ложки. Изначально жарить лук на сливочном не рекомендуется, он подгорит, а нам нужен однородный по цвету прежде всего соус. Будем прожаривать на маленьком огне. Такая смесь называется ру. Во французской кухне смесь сливочного масла и муки. Тушим на малом огне пару минут, все время помешивая. Необходимо не дать муке окраситься, в данном рецепте по крайней мере. Французские корни этого рецепта не случайны. Французы поселились на острове задолго до объявления его первой в истории Англии заморской колонии. Мука с луком прожарились, а значит соус будет бархатный. Это и есть цель прожарки. Добавляем молоко, стакана полтора порциями все время помешивая, чтобы не было комков. В идеале это делаем венчиком для взбивания, вилкой или ложкой будет не очень удобно. Влили последнюю порцию и перемешав на самом малом огне доведем до кипения. Прокипятим соус минут 5, часто помешивая. По сути этот соус бешамель, но без мускатного ореха. А мы в него после этого добавим соль, перец, и укроп, мелко нарезанный. Можно сухой, свежего ложки 2-3, а сухого полторы чайных ложки. Перемешали, выключили огонь, соус готов. Формируем запеканку. Форму для запекания смажем 1 столовой ложкой сливочного масла и заодно поставим прогреваться духовку до 170 градусов. Берем рыбу и мясо отделив от костей, выкладываем слоями в форму. Сейчас оно легко отстает от костей, в отличие, если бы мы делали это еще до варки, поэтому и приваривали на косточке. Заодно удаляем мелкие кости, которые встречаются, прощупывая кусочки. Каждый слой смазываем приготовленным соусом. А можно было и просто налучить мясо и перемешать соусом. Но говорят так, слоями будет вкуснее. Сверху обязательно должен быть соус. Далее засыпаем сыром. Стакана 2 натертого полутвердого сыра. Традиционно это чеддер, он красивее смотрится. Но может быть любой полутвердый или даже моцарелла. Вы ведь знаете, что в мировой классификации наши так называемые твердые сыры, российские и украинские, полутвердые, а твердые это типа пармезана. А сверху сыра посыпаем где-то с стаканом панировочных сухарей. Я взял панка, опять такие из-за цвета, но могут быть любые пшеничные панировочные сухари. Желательно крупные крупинки, не пыль. Кстати, можно было и не запекать сегодня, а поставить в холодильник и запечь завтра. Так удобно иногда, когда готовишь много блюд к праздничному столу. И отправляем запекаться в духовку при 170 градусах на 40 минут. За это время и при этой температуре масса немного прокипит, но не выварится. Корочка будет твердой и благодаря сухарям моментами хрустящей. Затем достанем и дадим охладиться минут 30, чтобы масса схватилась и ее было удобно резать. Подают гратен из трески с укропом и багетом, как закуску, или с картофелем, как основное блюдо. Это красиво, несложно и можно подготовить заранее. Родом с острова, на котором родилась Британская империя. А ныне рай для рыбоедов и фанатов других морепродуктов, канадского Ньюфаундленда. Приятного аппетита и заглядывайте к нам еще! Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!